В работу зашел 20-й ремонтный диск. Диск полностью песочили, порихтовали, поварили, поубирали повреждения, подготовили к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку. Основной цвет будем красить американская чоко-бронза. Финально вот так диск кроем порошковым лаком. Все процессы будем указывать. Прошел на цикл печи, 20-й диск выехал. По черной грунтовой подложке сейчас идет процесс нанесения основного цвета. Следующим этапом диск кроем порошковым лаком по очередного цикла печи. Прошел на цикл печи, 20-й диск выехал. Под основным цветом сейчас идет процесс нанесения порошкового лака. В конце видео покажу готовый результат. Прошел у нас финальный цикл в печи, показываю готовый результат 20-го ремонтного диска. В основном цвете американская чоко-бронза.